Стихи о весне для «Лабиринт.ру» читает Холодкова Дарья, Леонид Дербенев, «Сосульки». В тихом закоулке нашего двора плакать две сосульки начали вчера. Цук-цук-цук, нам жарко, цук-цук-цук, беда. В брызги взлеталась звонкая вода. Сон чуть повыше стал над двором, слезы из-под крыши хлынули ручьем. Бедные сосульки плакали весной, делая все меньше с каждой слезой. Так рыблака в сутки, утром выходной, стали две сосульки лужиться одной. Ложится под вечер, высохла вода, ведь не помогают слезы никогда.